Всем привет, меня зовут Вячеслав, и в этом ролике мы с вами пообщаемся о новых способах зарабатывания денег в интернете. Вообще не секрет, что сегодня все большее количество людей использует интернет, и эта аудитория нас стремительно растет. Есть такая информация, что к 2014 году интернет-аудитория выросла в 4 раза. То есть те люди, которые сегодня даже не подозревают о возможностях интернета, в 2014 году они будут активными пользователями. Интернет проник во все сферы нашей жизни, это поиск информации, общение, развлечения, покупка товаров, получение образования. И что очень важно, сегодня интернет дает каждому возможность зарабатывать деньги, не выходя из дома. Причем интернет стирает все границы, то есть даже если вы живете в глухой деревне, но у вас есть интернет, вы можете выстраивать международный бизнес, то есть строить бизнес в разных странах и получать большие деньги. Сегодня речь пойдет о компании TalkFusion, Fusion, которая разработала уникальный сервис видеокоммуникации. И компания TalkFusion Fusion дает нам каждому партнеру компании зарабатывать огромные деньги, не выходя из города. Бизнес начинается с приобретения пакета. У нас есть два варианта – это 250 долларов одно бизнес-место и 750 долларов – это три бизнес-места. Это вопрос о том, что лучше иметь – один магазин или три магазина, или одну заправку, или три заправки. И не имеет значения, какой у вас пакет, ежемесячная украинская плата составляет 35 долларов в месяц, грубо 1000 рублей. Причем это не, не обязаловка, то есть если вам программа не нужна, допустим, два месяца, вы можете не проплачивать, потом она вам понадобится, вы можете проплатить. И давайте посмотрим, какие у нас есть виды вознаграждений. Первый вид вознаграждения – это за личную рекомендацию. То есть компания использует модель прямых продаж, то есть принцип рекомендации. А, смысл в том, что если я пользуюсь какой-то услугой, она мне нравится, я могу об этой услуге рассказать своим знакомым, друзьям. Если они ее приобретают, то компания мне с этого выплачивает вознаграждение. Вот первые вознаграждения за личную рекомендацию. Если по вашей рекомендации человек приобретает программу на 250 долларов, то компания вам оплачивает 20 долларов. Если по вашей личной рекомендации человек приобретает программу на 750 долларов, то компания вам оплачивает по 60 долларов. И давайте посмотрим, каким образом компания выводит деньги, каким образом мы здесь деньги получаем. Каким образом мы в компанию Apple вводим деньги, вам не нужно открывать расчетные счета и так далее. То есть как только вы регистрируетесь в компании, вам через 2-3 недели компания высылает вот эту карту Global Cash Card. То есть это зарплатная карта, на которую вам компания высылает деньги. Все очень просто. Вы можете с этой карты подходить к любому банкомату и снимать деньги, причем в любой стране мира и в местной валюте. И еще одно конкурентное преимущество, почему сегодня огромное количество профессионалов сетевого бизнеса выбирает эту компанию, Потому что это единственная компания в мире, которая использует принцип мгновенных выплат. То есть, как только у вас в сети произошел товарооборот, через три минуты вам на карту, вот на эту карту заходят деньги, и вы можете с этой карты подходить к банкомату и снимать свои деньги. Вам не нужно ждать месяц, вам не нужно ждать неделю. Через три минуты деньги уже на карте, вы можете подходить к банкомату и снимать деньги. Давайте посмотрим, как эти деньги приходят, каждая копейка, которая к вам приходит, вам на почту приходит письмо, поздравление о том, что вы заработали какую-то комиссию. Вот можем 10 долларов видеть, 25 долларов, можем 75 долларов и так далее. Каждый день деньги заходят, и ты каждый день подходишь к банкомату и снимаешь деньги. Второе вознаграждение – это вознаграждение за бронзу. Если вы помогаете своему лично приглашенному в первый месяц пригласить еще двоих, то компания вам за это заплатит еще 20 долларов. Этот статус он называется бронза. Третий вид вознаграждения это командный вид вознаграждения, самые денежные наши вид вознаграждения. Значит, здесь идет маркетинг бинарный от слова b две команды. То есть у вас всего лишь две команды, команда левая и команда правая. Так вот, мы здесь получаем за пару 25 долларов. То есть как только у вас слева и справа появляется по одному человеку, вы получаете 25 долларов. То есть, допустим, мы пригласили одного слева, одного, второго справа, для вас это 25 долларов. Потом этот человек может пригласить одного, этот человек может пригласить одного, для вас это тоже пара. Да? Потом этот человек может пригласить этот пригласил, этот пригласил для вас это тоже пара. То есть не имеет значения на каком уровне, не имеет значения, то есть нет зеркальности. Сам факт наличия человека одного слева, одного справа, для вас это 25 долларов. И давайте посмотрим силу дубликации. И мы сейчас посмотрим с вами силу дубликации. Давайте возьмем такую ситуацию, что э, вы начали работать в первый месяц, в январе вы пригласили всего лишь 2 человека. То есть в вашей команде каждый делает то же самое, что и вы. То есть каждый приглашает только 2 человека. То есть вы в январе пригласили 2 человека, в феврале ваши люди сделали то же самое, то есть они пригласили тоже 2 человека. Таким образом, во второй линии у вас уже 4 человека. В марте на третий месяц это уже 8 человек. И если таким образом дальше двигаться, то в декабре в 12 месяце... На 12-й линии у вас уже 4096 человек. Это потрясающая динамика, действительно. И а, если просто посчитать по парам, каждая пара 25 долларов, то таким образом за 12 месяцев вы можете заработать чуть больше 100 тысяч долларов. То есть, каждый приглашает по 2 человека, это задача минимум. И таким образом за первый год вы можете заработать чуть больше 100 тысяч долларов. Это дополнительные деньги к, вашим, к вашему основному доходу. Четвертый вид вознаграждения он называется пассивный вид дохода. И на самом деле это одно из самых интересных вознаграждений в этой компании. Давайте посмотрим. Каждый клиент у нас оплачивает 35 долларов. Это ежемесячная абонентская плата. И это равняется 20 баллов. То есть если у вас клиент оплатил 35 долларов, то вам структура добавилась 20 баллов. Давайте посмотрим. Значит, как только у вас с левой стороны и с правой стороны есть по 100 баллов, они обнуляются, вы получаете 25 долларов. Значит, 100 баллов слева и 100 баллов справа вы получаете 25 долларов. То есть получается, что достаточно, чтобы с этой стороны программу купили, ежемесячную закупку сделали 5 человек, и с этой стороны тоже сделали 5 человек. Таким образом, у вас собралось 100 баллов, это приводит к 25 долларов. И если посмотреть, то что... 10 человек прокупили абонентскую плату, вы получили 25 долларов. То есть получается, что с каждого человека это 2,5 доллара. И давайте посмотрим на динамику. Если в вашей команде 100 человек, и они оплачивают абонентскую плату, то вы получаете уже 250 долларов ежемесячно, это стабильные деньги. Когда в вашей команде уже 1000 человек, и каждые 2,5 доллара, это 2,5 тысячи долларов. И когда уже 10 тысяч человек, это 25 тысяч долларов. Вы знаете, я уверен в том, что это будет очень активно развиваться и сеть будет таким образом строиться, только потому что мы сегодня находимся на новом рынке с новым продуктом. То есть мы работаем э, с продуктом, который нужен сегодня предпринимателям. И то, что раньше, те рынки, которые раньше были для нас закрыты, они сегодня для нас открыты, поэтому сегодня компания э, пользуется действительно ажиотажным спросом, и компания имеет очень бурное развитие. Пятый вид вознаграждения, вознаграждения, это лидерское вознаграждение, это хороший спонсорский институт, то есть я всегда буду получать 10% с дохода своих лично приглашенных. Допустим, мы пригласили своего друга, и ваш друг заработал 1000 долларов в месяц. То есть умножаете это на 10%, то есть 100 долларов компания вам за это заплатит. Поэтому здесь нужно постоянно заниматься рекрутингом и спонсированием, то есть нужно постоянно приглашать в этот бизнес людей. И какой, через какое-то время у вас будет уже 100 человек, и если каждый будет зарабатывать по 1000 долларов, то есть можете умножить на 10% посчитать, какое это будет вознаграждение. Следующий вид вознаграждения – это за развитие. То есть по мере того, как вы растете по карьерной лестнице, вы еще можете получить разовые премии. То есть как только вы закрываете статус бриллианта, получаете 1000 долларов, двойного бриллианта – 2, тройного – 3, на элитном бриллианте получаете 5000 долларов. То есть таким образом вы можете, пока растете по карьере, на каждое бизнес-место собрать до 11 тысяч долларов. То есть это разное время И при достижении статуса лазурный бриллиант, это 500 пар в неделю, вы начинаете участвовать в распределении 1% с мирового товарооборота компании. Также компания есть автомобильная программа, программа Mercedes Bonus, если вы в течение 4 недель выдержите статус 3, 3 звезды то есть это 50 пар и больше то компания вам начинает платить по 600 долларов за серебристый Mercedes то есть вы покупаете для себя Mercedes и ниже c класса вешаете наклейку Talk Fusion брелок на ключи также на номер рамку и компания вам платит по 600 долларов в месяц. Если вы не хотите ездить на Мерседесе, то вы можете взять любой другой автомобиль, тогда компания будет вам платить 300 долларов. То есть либо 300 долларов за любой автомобиль, либо 600 долларов за серебристый Мерседес-Бенс. А, также в компании есть дополнительное вознаграждение. Если вы в течение месяца приглашаете 4 лично приглашенных, то компания вам за это еще заплатит 150 долларов. Если мы лично приглашаем 12 человек, то это 600 долларов. И если мы лично приглашаем за месяц 24 человека, то компания заплатит 1200 долларов. Это промоушен на новый рынок. Давайте рассмотрим особенность данного маркетинга. Мой вам совет, если вы приняли решение, то этот бизнес нужно начинать как можно раньше. Почему? Потому что при бинарном выстраивании, допустим, вы пригласили одного человека слева, второго человека справа, то если к вам придет третий человек, то вы его ставите уже вот сюда, под вот второго человека. Если к вам приходит четвертый человек, то вы ставите его вот сюда. Таким образом вы помогаете этим людям устраивать структуру. И если к вам пришел пятый человек, вы его уже ставите вот таким образом. Смотрите, что еще происходит. Надо мной тоже есть человек, у которого тоже все места уже заняты, и он вот этого человека ставит уже вот сюда. То есть таким образом вот это называется спиловер или спонсорская нога, когда все вышестоящие наставники, они выстраивают вот эту ногу. Получается, что э, в идеале вот этот спиловер вам выстраивает команда, а внутреннюю ногу выстраиваете вы. Поэтому, если вы принимаете решение начинать этот бизнес уже сегодня, то уже завтра в вашу команду могут прийти совсем другие люди. Если вы начинаете этот бизнес завтра, послезавтра, и вы решаете подумать, то вы уже будете в команде тех людей, которые приняли решение намного быстрее, чем вы. У меня в моем бизнесе я своего последнего лично приглашенного поставил в 35 уровень, только потому что над ним есть 34 человека. Вот таким образом работает вот эта система. Поэтому присоединяйтесь к нам в наш бизнес. Еще хотелось бы отметить очень важный момент, это момент времени, быть нужное время в нужном месте. Компания совсем недавно начала развиваться на рынке России, вы можете быть одним из первых в своих регионов. Также компания входит во всемирную ассоциацию прямых продаж, то есть это говорит о том, что компания стабильна, и надежна. И компания уплачивает деньги мгновенно, то есть это говорит о том, что компания полностью уверена в своем финансовом состоянии. Причем мы вас не зовем сегодня в проект, который образовался вчера, и давайте сегодня по флагам новой компании возьмем Россию. Эта компания основана в 2007 году, она уже устоялась на рынке, она уже работает пятый год, но для России это абсолютно новинка поэтому присоединившись сегодня вы можете выстраивать очень большой бизнес не только в россии но и за границами присоединяйтесь